Вот на моем маховике вот здесь вот такое расстояние здоровое, а на том, сейчас покажу, а здесь вот получается. И то есть сейчас, если маховик не одевать, то он будет торчать, будет вот сюда вот упираться, вот тут в это вот. Сейчас покажу. Вот сейчас, если я притяну, то он упрется вот сюда вот. Что делать?